Здравствуйте. Витаю вас. Да, вас так же. был тут пацан, только что «Слава России!» кричал. Я думал, в чем «Слава России?» Ну, скажи ну, пару слов. Ну да, не знаю. Вот реально <laughs> тоже мне интересно. Ну да. Я из Москвы, Сергей меня зовут. я с Киева, пан Дмитро, до меня можно звертаться. Ага. Вы блогер или так просто общаетесь? Ну, я трошки. Час от часу, когда есть час, Бажального настроения можно и, скажем так, не по Понятно. Ну ладно, есть вопросы к крустьям. Да, шут, шут, кажут, у вас что-то мирного плана Трампа. Зрада перемога? Ну, ну, скажу откровенно, я это ни с кем не обсуждаю, потому что не с кем просто обсуждать. Многие даже и не знают, что такой план есть. От телевизора услышали, что уже все победили, и Зеленский сдался. Uh -huh. Это говорят по телевизору, uh -huh. так что. Он... А мое личное мнение, что это какой-то э, документ, чтобы оттянуть немножечко еще санкции, немножко о чем-то поболтать, новые дедлайны, которые, как это говорит, мир за 24 часа уже 9 месяцев тянется, да? Ну да. Вот о том и речь. А так с юмором отношусь к нему, с юмором, к этому документу. Ну, то, то вы думаете, что он и не подпишут. Да, да, да. Mm -hmm. Ну, а сыворотка, а вот так вот, все, вот население на Россию, оно дали там ура, там, за Путина, за чего там. Я, я скажу, что я не ощущаю ни того, ни другого. Но если с кем-то лично удастся, удается поговорить на эту тему, то да, все за Путина, что все правильно. Что все правильно, so, да? Yeah. И найти, что кто отримает эти типа, пакеты назад, все равно они типа что, то, то, ну, Путин, скажу, то я, я скажу, что среди знакомых нету, но вот среди соседей знакомых, они даже воспринимают это с неким воодушевлением. Вот, например, мой, мой ученик рассказывал, как его знакомую, соседку близкую, убили на войне сына, так она с горящими глазами об этом говорила. Мне дали 6 миллионов, невестки дали 6 миллионов. Понимаете, прям восторг в глазах. нахрена ей сын, если есть 6 миллионов за это дают? Я не понимаю, это трагедия. Тут, в общем-то, человеческого здесь ничего не найдете. А вы сказали, ваш учитель, а вы выкладаете что-то, да? Вы выкладач. Нет, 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 нет. Я просто беседую. Почему в рулетке? Потому что реально мне побеседуют. Нет, не не вы знаете, что у вас ученик, что вы преподаватель. А, это да, да, я преподаю. А да. что вы преподаете? Физику, математику. Э, в школе или в высшее учебное заведение? Нет, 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 онлайн. А, онлайн. Репетитор. Да. Репетитор. Mm -hmm. Поэтому. Mm -hmm. Так что. Единственное, что меня радует, молодежь. <как> вот Наоми сегодня освободилась и, слава богу, уже в безопасности. Знаете, да, эту девушку? Да, да, которая... да, да, да. я следкую. Ну, да. Уже вчера, помните, позавчера она выехала. Да, да, надеюсь, да. в Грузию или в Казахстан куда-то так. <как> не знаю, куда точно к Украине, но молодец, что выехала. Ж Житя бы не дали. Да нет, дело в том, что ее выдворили, она не по доброй воле уехала. И это показывает о том, что власть боится молодежь, понимаете? Если бы ее осудили или держали бы дольше, начались бы молодежные протесты, понимаете? Думаю, они это. ведь уже они же, они начались. Во многих городах люди стали выходить и петь эти песни, понимаете. И уже с, справиться с ними, конечно, можно, что там пустил гвардию, да, уже гвардию, побили, пацанов, и все. Но дело в том, что она фитиль. И поэтому ее, ее просто выдворили. Понимаете, ее вот как привезли на границу и сказали: вон, граница, вот паспорт, вали отсюда. Понимаете, вот так. Не то чтобы она сбежала. Нет, она не сбежала. Не, ну она молодец, конечно. Ну, шось. что она она не таких нет. вот мало, мало таких людей, Я, честно кажу, чем. Ну, понимаете, молодежь, она уже не спрашивает. Она родилась при Путине, она ничего другого не видела. Понимаете? И они, они э, имеют доступ к информации, гораздо более открыты, чем наше поколение. Да? И у них рецепторы не, еще не повреждены, восприятие реальности. Если бы они жили в иной период, да, то переход... К другому периоду они ощущают. Мы нет. Для нас, вот мы, ну, цены растут, медленно растут. Ага. Если сейчас посмотреть цены на сейчас и на год назад, так это с ума сойти можно. А если на 4 года. Но мы этого не замечаем. Они замечают. Понимаете, молодежь у нее, она более чувствительна, более восприимчива ко всему. Вот. Ну, и нас, им, да, да. им надо всего лишь, понимаете, немножечко, царя в голове, образование и все, больше ничего. Ну, вот я чем занимаюсь? Просвещением, но, к сожалению, не политическим и не, даже не гуманитарным, а техническим. И то я замечаю и, и ощущаю разницу среди молодежи различная. Кто, кто, как не учитель, может, скажем так, чувствовать настроение молодых, правильно? Ну, да, тут я за вами погоджуюсь. Ну и так, в основном, в всех революциях и в том всем, это рушейная сила, это молодые люди, студенты завжды были. Да. Что? Дух свободы. Ну, надежды, надежды мало, надежды мало. Чему? Ну, должна быть, свершится катастрофа, вот так. Даже скажу, что те мелкие катаклизмы, которые сейчас происходят, они недостаточно а что можно скажем, скажет, с вот такой вид точку точкой может стать? Что скажем, уже все, и просто вот массово почнутся какие-то, скажем. Ну вот как в 90-х годах, как то То есть полный крах экономики, отсутствие, во-первых, это дефицит, отсутствие денег, да, то, что пусть даже и дефицита нет, но отсутствие денег. Вот. Потом... Э, то вот это может дать какое-то недовольство. А вот, скажем, то, что сейчас происходит медленно, так, знаете, как колбасу нарезают колечками, то ухудшение так происходит медленно, не обвально, не катастрофически. Mm. А, и что еще? Ну вот, пожалуй, все. Ну, я вас с разумом не почувствовал. у вас до меня есть да нет, с украинцами мне все понятно. Я считаю украинцев героическим народом, отдельным, ни в коем случае не близким, не родным, не братьями и так далее. Что все это нарративы, все пропагандистами придуманы, причем еще советскими. Так что вольный народ, свободолюбивый. Поэтому и держите столько лет, 4 года уже сопротивляетесь фактически гидре, которая неистощима, понимаете, а истощить ее очень трудно. И санкции, которые так вялые, в общем-то. Миллион погибших, уже миллион двести тысяч примерно, тоже. Людской экономический ресурс, людской и финансовый ресурс у России на много лет. Особенно если переведут сейчас всю экономику на рельсы военной под лозунгом все для фронта все для победы, все для победы да да то будет что это будет просто рабство да, где люди будут работать за талоны на питание Никак, никаких денег никакого развития вот и а это в общем-то очень мощный финансовый ресурс правильно бесплатная да. рабочая сила Правильно? И все все будут точить э, снаряды, все будут значит, плести сети, но ну, все будут делать то, что скажут. Скажем ну так. а вот, вот я читал, в некоторых регионах уже отменяют выплаты за контракты, гробови вже не выплачивают. Вот, на мой взгляд, это очень тревожная ситуация. Для меня лично это тревожно. Это значит, что готовится мобилизация. Понимаете? Зачем платить деньги, если так? Бесплатно заберут людей. Вот для меня это признак готовящейся мобилизации. Как знаете, в марте 2022 -го года, 15 -го марта, Россия подала заявку о выходе из ЕСПЧ. Знаете такой орган? Да, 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 да. И полгода еще ее юрисдикция действовала. И как только она прекратилась 16 сентября, через три дня объявили мобилизацию. Почему? Потому что пока, мы, пока Россия под юрисдикцией ЕСПЧ, любая повестка без объявления военного положения является нарушением э, прав человека. И каждый имеет право подать иск. А после 16 сентября уже не имеет права, понимаете? И вот чтобы избежать массовой подачи исков в ЕСПЧ, Россия тянула. Почему мобилизацию объявили в сентябре, а не в, в июне, в августе, в июле? Потому что Россия ждала. Вот когда Россия подала, а ей иск... не все одно, что-то будет подавать эту ЕСПЧ заявку. Нет, нет, почему? Какая разница по нет. А нет, разница есть, потому что смотри, каждый иск это арестованное имущество за границей. А, да, ну, ну и такого это, Да, это какие-то экономические санкции дополнительные. Нет. После Чеченской войны было подано больше миллиона исков в ЕСПЧ, и Россия до сих пор их выплачивает. Хотя она сейчас уже напрямую не платит, но любой держатель этого, скажем, ордера или исполнительного листа может подать на конфискацию имущества за границей любого. Вот едет автомобиль с российскими номерами, он имеет право его конфисковать и забрать себе. Знаете, mm -hmm. любой, кто имеет вот это. Поэтому э, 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 вот для меня сейчас а, то, что выплаты э, сокращают, очень тревожный знак, что ожидается мобилизация. Точно так же я сообщил сразу всем, кто мог э, быть подвержен мобилизации в марте еще, что будет мобилизация. Ребята, текайте, вот, знаете. И на, массовый исход ведь начался скажем так, в апреле 2022 года. Потому что, когда отменяется, так сказать, защита твоих прав на международном уровне, то тебе больше обратиться не к кому. Все. То есть ну, Верховный да. суд – это последняя инстанция России, Верховный суд. И что? И многие уехали. Многие фирмы уехали. Да? Многие фирмы уехали. Когда? В апреле. Если помните, в апреле. Ну, да, и сейчас, да, да, да. и сейчас вот вы можете через свои каналы эту тему распространить, что отсутствие выплат э, в регионах – это тревожный сигнал, готовящейся мобилизации. Зачем платить, если скоро, да, мы и так всех бесплатно заберем? Может быть после Нового года, может быть еще раньше. Но а на сколько вы уважаете? Реально, що, наприклад, на країни Балтії будуть, будуть нападати. Ну, скоріше, ну, я... Молдова, скоріше, Молдова придністровя буде. Ну, Молдова, це треба ще через Україну пройти. Тут, там ще і Миколаїв, і Одеса, тут, тут важко буде. Да. Прямої, прямого кордону ж нема з Молдовою. А от країни Балтії, ну, то. Ну, це все-таки страни НАТО, понимаєте? Тут как-то. уверенности нету, хотя знаете, кто ожидал нападения на Украину тоже никто Да-да. Поэтому что у царя в голове никто не знает, поэтому а, повод всегда найдется. А ну туда тут. В этом не. Если на его нема, не... его, может сами сделать тут, это да, не, да, не проблема. Да-да-да, Есть обкатанные технологии, еще с Данфинга, так что. <смеш> ну, ладно. Да. Ну, якщо є питання, що задайте. Ні, так більше так дуже запитань у мене нема. Просто, а от з такими думками, як у вас, скажімо так, серед ваших друзів, родичів, багато людей чи ні? Нікого нема. Нікого нема. Я потому і спілкуваюсь чат рулетки. Якщо ви не проти, я нашу розмову розміщу в себе на ютуб каналі. Я зараз вивчаю українську мову і, і вельми дякую вам за те, що ви. У вас что-то получается. Нет. Не против, если я на своем канале размещу наш разговор? Да, пожалуйста, да. Если назовете мне название, я тоже посмотрю. Да, конечно, пожалуйста. Дмитро Украин, английский. Дмитро. Через, да, через Y, через Y. Дмитро Украин. Дмитро. еще раз. Дмитро. Давайте я вам сейчас сюда в чат напишу. Ну, давайте, если можно. А где у нас тут вот чат-то, я не вижу. Все, вид права в назву. Ага, ну я верю, да. Угу. Сейчас я запишу, а то исчезнет. Добрый, добрый, хорошо. Метро Украины. Ладно, да. Ну ладно, спасибо вам. Добре, тримайтесь так. хорошо. Всього доброго, до побачення. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжу обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео. Або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитеся на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Добрий вечір. Вітаю вас. О чем общаетесь, откуда будете? Давайте будем с вами знакомиться. Как до вас звертатись, звідки вы? Я из Санкт-Петербурга, меня зовут Игорь. Игорь. Пан Дмитро с Киева. Дуже приятно. Про что, Игорь, вы спілкуетесь, какие темы поднимаете? Да, вот интересно ваше мнение, допустим, о ну, вот этих так называемых переговорах и о всей этой ситуации. Как бы вы хотели, чтобы обернулась ситуация. Ну, я, хочу... я не знаю, как вопрос правильно задать. Как вот в идеале, вот, как бы я бы хотел, да, пункт первый, Россия выводит все свои войска с территории Украины, другого пункта даже и не нужно. Я согласен, согласен с вами. Но есть 19 пунктов уже. Ну, слава Богу, уже не 28, но тем не менее. І от на ваш взгляд, ну смотрите, блин, правильно ли було бы и і взагалі ли, допустимо, якщо Україна согласится на ці пункти? Ну, Україна вже повідомила, що, би... нам, що вона спогодилась. Можливо, не так би як ну... хотілося б нам, відверто кажучи, так? так бо, виходить, там всі, скажімо, зобов'язання тільки на Україну. Там, в Україні те, в Україні це, навіть Росію прийняти в G7, Вісім і то треба, щоб Україна дала добро. Оце мені теж цей пункт дуже цікавий. Да? От. Але щоб вберегти життя наших людей, території потім повернемо часом, то, то просто питання часу буде. Вберегти головне життя людей. Я не знаю, ви бачили, коли ваша ракета влучила в Тернополі в будинок житловий? Так, так, так. Вчора так, так, позавчора так, були так. похорони, і от там батько, в який загинула дружина я, я і діти. Он с тем гробиком так. стоит, знаете, вот, и вот, когда же, знаете, вот это, ну, немовля, и это просто невозможно разрывается сердце. Вот. Чтобы прекратить это возможно, и, и нужно идти на какой-то момент. бо что территорию повернем, а вот самое главное, людей тут важко. тут, ну… Ну, просто как бы, да, это я понимаю, но, блин, а Россия же, скорее всего, если даже так произойдет, что вот сейчас Это же просто будет приостановка. Да. І вона же накопит, і вона же накопить сили і пойдет знову. Знов таки вот вот українській владі, хто би не був при владі, там, чи Зеленський, чи переберемо когось іншого, в першу чергу треба буде зміцнювати Збройні Сили України, нарощувати виробництво ракет, не знаю, там фламінга, поляниці, ніптони, все, щоб просто була куча. Знову таки дрони, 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 дрони. Просто виробляти, як показала танки на сьогодні день, танки БТР, та таке. Ну, от, постільки, по скільки зупиняє дрони. Далекобійна зброя, зброя ближнього бою, скажімо, впіввіжки і так далі. Плюс, можливо, запросити якийсь іноземний контингент до себе на територію, що був. От, і в такому плані якось. І, і коли буде сильно ну, збройна армія, готова, і не думаю, що він знов полізе. Я сегодня считал, что Украина согласна даже на то, чтобы сократить ну, свой военный контингент до 800 тысяч человек, то есть армию. Ну, вы знаете, Видели мыр... такую я бачу, да. Я скажу, отверто, в мирный час 800 и не треба. У нас в там... так. до 2014 года было 100. На момент вторгнення в 2022 году, по-моему, было 250-260. Тобто 800 тисяч це. Так, а якщо вже буде військовий стан, то вже плювати на той договір, що відверто кажучи. Розумієте? Згоден, ну... згоден, розумів, розумів. Тобто, там розумів. далі вже тоді взагалі до лампочки-то. А 800 тисяч утримувати це для такої держави, ну, скажімо так, не досить великої. 800 тисяч це дуже багато. Це так. опять же, вопрос такой, ну, блин, останавливать, как это все останавливать, я не понимаю просто. Простите России все, что она сделала, простите убийство людей, простите разрушенные города и как-то просто тупо э, на, ну, как, в переговорах пожать, скажем, друг другу руки – и просто забыть вот это про военные преступления. Вы про решите, все, что Звісно, что на получается? папере и тому всему будет, не, типа, что там не будет, да, и так далее. Теж я этого не сприймаю, треба судить злочинцев. Вот. Да. А вот на побутовом уровне между людьми, я сподіваюсь, что років 100, скажем, добрых отношений не будет. Ну, хотелось бы, чтобы все-таки каждый Ну, ну, якщо так взяти на одну чашу поставити життя наших людей, українців, і на друге час визнаємо чи не визнаємо, то, то мені здається, що життя українців воно більше вартує. А вже потім на побутовому рівні просто не сприймати закон далі діє, не впускати громадян Росії до України. Тобто, далі від нас повна ізоляція і так далі. Так, да, рофи, забори і все. Да. Идите, сидите за паребриком. А рано или поздно Российская Федерация, и Радянський Союз, она развалится просто. Под вся война есть теж не на плюс. Да и боже. Пятнадцать миллиона загибших. Сколько грошей в ту войну бабахнуто, за того, чтобы розвивати экономику? Тут це... Да, все разворовано, все уничтожено полностью. Экономика вся развалена. Это, это рано или поздно случится, но чем быстрее. Це залишиться, тим, я думаю, всім буде. А прощати, кажу, тут. Лучше життя. Не будемо. Ну, особисто я. Тому, щоб, знаєте, має таке стало. Я зрозумів. А серед вашого оточення багато людей з такими думками, як у вас? Ай, на жаль, ні. Вені сьогодні Думі. розумний, скажімо, такий пан старший вже. Викладач фізики і математики з Москви сьогодні от попався десь приблизно з вашими думками. Ну от, Цікаво з ним поспілкувалися, поговорили теж так от. Так вам би якось би може об'єднуватись з такими, між собою, та й робити якусь. А як? А а як? я завжди знаєте, я пропоную: я залишайте, наприклад, мені номер телефону, свій, я вам потім вас двох сконтактую, ви зробите собі якусь потім групу, умовно кажучи, там в телеграмі, і будете набирати Добре. собі таких самих. А я вам сейчас даже сам скину. Давайте. Я запишу зараз. Так. Перша будет там Солнце. плюс 7, да? Правильно будет? Да, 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 да. Это, да. Ну, Рашка. Что тут? Не за багато цифр Плюс 7 будем. Плюс Не, все верно. Угу. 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 Да. И как вас звать? ¿да? Игорь Игорь. Игорь. СПБ. Хорошо, Вот за возможно, этого профессора. Дам ваш номер телефона, сконтактуйтесь, и, возможно, что-то там, что-то организуете. Кто его знает, да. Добр. Добр. Это будет хорошо. Ну а вы что думаете, цей план Россия будет подписывать или нет? Нет, Путин на это не пойдет, мне кажется. Ему да, он не будет, он не будет останавливать это, потому что ему, ну, ну, нечего будет контингенту своему дать. То есть, если он сейчас скажет, типа, ой, все, мы, типа, остановим, И что? А планы СРО, типа, выполнены, что ли? Да. Это, типа, и был план. Да, вот армия украинская, ну, с миллион а будут такие 800 тысяч, да? Демилитаризация прошла, бо радианских танков нема. То, что в 16 е это не важливо. вот танков нема. То, что там же этими М, как винтовки американские Я просто не представляю, как, как, даже тем вот этим Z блогерам это же просто тоже купа людей смотрит вот эту вот, всех этих зетников а и как он вам... подаст это. Я не понимаю, как бы, ну, он не сможет это сделать. Выйдет, то есть Соловьев. Ему невыгодно останавливать войну. Соловьев выйдет и скажет. Я чекаю зараз, я перефразировал, ты что. Что важнее жизнь русского, человека, или вот это вот или вам село в Донецкой области. И все такие, лопс, точно. А это село А что это мы раньше? А что это мы раньше Да, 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 да. Я понял, да, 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 И в таком плане будет дальше нестись пропаганда и. Перекрутят всю назад. В ну и все, да. Аплодисменты, аплодисменты, ура, mm. слава России, так и далее, я понял. Ну, в принципе, да, так и будет. Да. People's Howl It, People's Howl It. People's Howl It, самое так. Самое так. Ну и что дома на западание а побежу еще дали? Да, было очень приятно пообщаться, всего наикрашного и да слава ты. Украине. Героям слава. Так, шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% стовідсотково би не пропустив. іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!